с каждым годом на самом деле уровень работ э, повышается. Это связано и с тем, что, в общем-то, конкретизируются условия проведения нашего конкурса и появляется мы приобретаем опыт и мы как организаторы и с тем, что э, учителя и руководители э, и руководители э, э, ребят они тоже в общем с каждым годом проявляют все э, большую более высокую квалификацию приобретают, и это, безусловно, отражается на результатах результатах работ на их уровне, на, даже на том, как они оформлены, на том, как ребята презентуют эти работы. Ну, в общем-то, процесс идет и, скажем, движется в правильном направлении. Еще я хочу отметить, что, в общем-то, проведение этого конкурса, я уже говорила об этом, оно возможно только благодаря... полностью конкурс проводится на спонсорской основе. То есть все, все финансирование, вся поддержка конкурса Проводится на, ну, благодаря финансовой помощи спонсоров. Главным спонсором у нас является американская компания Dow Chemical. Кроме того, украинская компания «Экософт», которая является лидером в производстве установок подготовки. И кроме этого, еще целый ряд других компаний. Ну, в частности, вот в этом году у нас появился новый спонсор – компания Terrafood, которая угощает свои продукции. Мы надеемся, что в следующем году они примут более активное участие. Кроме Кока-кола, которая так сказать, тоже с интересом относится к нашему конкурсу, водоканал, который предоставляет бесплатный транспорт, ну и, конечно же, Национальный технический университет, который широко открывает перед вами двери перед нашим конкурсом и способствует достаточно высокому уровню его проведения.